Ирина Гришанина и оркестр русских народных инструментов имени Виктора Григорьевича Бабанова Новгородской филармонии имени Аренского. Дирижирует художественный руководитель и главный дирижер оркестра Виталий Беляев. Мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм виден одинокий. Вдруг метелится кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит печаль. Кони торопливы, чутко смотрят в темную даль, воздымая гривы. В конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович. Он славился по всей округе гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть в карты, а некоторые для того, чтобы поглядеть на дочку их, Марью Гавриловну, стройную, бледную, 17-летнюю девицу.
французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что молодой человек пылал равной страстью, и что родители его любезные, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать. Наши любовники были в переписке и всякий день видались наедине в сосновой роще или у старой часовни. Там Марья Гавриловна долго колебалась. Множество планов побега было отвергнуто. Наконец она согласилась. В назначенный день она должна была не ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была в заговоре. Обе должны были выйти в сад через заднее крыльцо, за садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Нерадова в село Жадрино, прямо в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Накануне решительного дня Марья Гавриловна не спала всю ночь. Написала длинное письмо одной чувствительной барышне, ее подруге, другое своим родителям. Она прощалась с ними в самых трогательных выражениях. Запечатав оба письма тульской печаткой, на которой изображены были 2 пылающие сердца с приличной надписью, она бросилась на постель перед самым рассветом и задремала. Стала она бледнее обыкновенного и с непритворной головной болью. Отец и мать заметили ее беспокойство. Их нежная заботливость и беспрестанные вопросы: «Что с тобой, Маша? Не больна ли ты, Маша?» растирали ее сердце. Она старалась успокоить их, казаться веселую, и не могла. Наступил вечер. Подали ужинать. Сердце ее сильно забилось. Дрожащим голосом объявила она, что ей ужинать не хочется, и стала прощаться с отцом и с матерью. Они ее поцеловали
и по обыкновению благословили. Она чуть не заплакала. Все было готово. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую девическую жизнь. На дворе была метель, ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ей угрозой и печальным предзнаменованием. Целый день Владимир был в разъезде. Утром он был у жадринского священника, на силу с ним уговорился. Потом поехал искать свидетелей между соседними помещиками. Они не только приняли его предложение, но даже клялись ему в готовности жертвы для него своей жизнью. Владимир обнял их и с восторгом поехал домой приготовляться. Но едва он выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что ничего не взвидел. В одну минуту дорогу занесло, окрестность исчезла во мгле, сквозь которую летели белые хлопья снега, небо слилось с землею. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Он ехал полем, пересеченным глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось. Наконец он увидел, что едет не в ту сторону. Владимир остановился, начал думать, припоминать, соображать и уверился, что должно было взять его вправо. Он ехал, а Жадрина было не видать. Отчаяние овладело им. Пели петухи, и было уже светло, когда достигли они Жадрина. Церковь была заперта. Владимир заплатил проводнику и поехал на двор к священнику. На дворе тройки его не было. Какое известие ожидало его! Но возвратимся к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, что-то у них делается. А ничего.
Гаврилович послал девчонку узнать от Марьи Гавриловны, каково ее здоровье и как она почивала. Девчонка воротилась, объявляя, что барышня почивала дурно, но что ей теперь легче, и что она сейчас придет в гостиную. И в самом деле дверь отворилась, Марья Гавриловна подошла здороваться с папенькой и с маменькой. «Что твоя голова, Маша?» – спросил Гаврил Гаврилович. «Лучше, папенька», – отвечала Маша. «Ты, верно, Маш, вчера угорела», – сказала Прасковья Петровна. «Может быть, маменька», – отвечала Маша. День прошел благополучно, но в ночь Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. Открылась сильная горячка, и бедная больная 2 недели находилась у края гроба. О предположенном побеге. Письма, накануне ей писаны, были сожжены. Ее горничная никому ни о чем не говорила, опасаясь гнева господ. Священник, отставной корнет, усатый землемер и маленький улан были скромны и недаром. Терешка кучер никогда ничего лишнего не сказывал, даже во хмелю. Таким образом, тайна была сохранена более чем 50 заговорщиков. Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако же его слова были столь несообразны ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что дочь ее была смертельно влюблена во Владимира Николаевича, и что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Она советовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и, наконец, единогласно все решили, что, видно, такова была судьба Марьи Гавриловны, что суженого конем не объедешь, что бедность не порок, что жить не с богатством, а с человеком, и тому подобное. Нравственные поговорки бывают удивительно полезны в тех случаях, когда мы от себя мало что можем выдумать себе в оправдание. Между тем барышня стала выздоравливать.
Владимира давно не видно было в доме Гаврилы Гавриловича. Он был напуган обыкновенным приемом. Положили послать за ним и объявить ему неожиданное счастье – согласие на брак. Но каково было изумление ненарадовских помещиков, когда в ответ на их приглашение получили они от него полусумасшедшее письмо. Он объявлял им, что нога его не будет никогда в их доме, и попросил забыть о несчастном, для которого смерть остается единой надеждой. Через несколько дней узнали, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Долго не смели объявить об этом выздоравливающей Маше. Она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев уже спустя, нашед его имя в числе отличившихся и тяжело раненых под Бородиным, она упала в обморок. И боялись, чтобы горячка ее не возвратилась. Однако, слава Богу, обморок не имел последствия. Другая печаль посетила ее. Гаврила Гаврилович скончался, оставив ее наследницей всего имения. Женихи кружились и тут около милой, богатой невесты. Но она никому не подавала и малейшей надежды. Мать иногда уговаривала ее выбрать себе друга. Марья Гавриловна качала головой и задумывалась. Владимир уже не существовал. Он умер в Москве накануне вступления французов. Память его казалась священной для Маши. По крайней мере, она берегла все, что могло его напоминать. Книги, им некогда прочитанные, его рисунки, ноты и стихи, им переписанные для нее. Соседи, узнав обо всем, дивились ее постоянству и с любопытством ожидали героя, должествовавшего, наконец, восторжествовать над печальной верностью этой девственной Артемизы. Между тем, война со славою была кончена.
это блистательное время Марья Гавриловна жила с матерью в Венской губернии и не видала, как обе столицы праздновали возвращение войск. Но в уездах и деревнях общий восторг, может быть, был еще сильнее. Появление в сих местах офицера было для него настоящим торжеством. Марья Гавриловна очень его отличала. При нем обыкновенная задумчивость ее оживлялась. Нельзя было сказать, что она с ним кокетничала. Но поэт, заметя ее поведение, сказал бы: если это не любовь, так что же? Бурмин был в самом деле очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам. Ум приличия и наблюдения, безо всяких притязаний и беспечно насмешливый. Поведение его с Марьей Гавриловной было просто и свободно. Но что бы она ни сказала, что бы она ни сделала, душа и взоры его так за ней следовали. Он казался нрава тихого и скромного, но молва уверяла, что некогда был он ужасным повесою. Но более всего, более его нежности, более приятного разговора, более интересной бледности, более перевязанной руки, молчание молодого гусара более всего подстрекало ее любопытство и воображение. Она не могла не сознаваться в том, что она очень ему нравится.
Да-да. Гавриловна взглянула на него с удивлением. «Я женат», — продолжал Бурмин. «Я женат 4-й год и не знаю, кто моя жена, где она и должен ли свидеться с нею когда-нибудь». «Что вы говорите?» — воскликнула Марья Гавриловна. «Как это странно! Продолжайте, я расскажу после. Но, пожалуйста, продолжайте, сделайте милость». В начале 1812 года, сказал Бурмин, я спешил в Вильну, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорей закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель. И смотритель, и ямщики советовали мне переждать. Но между тем метель не унималась. Я не вытерпел, приказал опять, закладывал и поехал в самую бурю. Буря не утихала. Я увидел огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню. В деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена. За оградой стояло несколько саней. По паперти ходили люди. «Сюда! Сюда!» — закричало несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ты замешкался?» — сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке, поп не знает, что делать. Мы готовы были ехать назад». Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви, другая терла ей виски. «Слава Богу!» — сказала эта. «На силу вы приехали! Ну, чуть было вы барышню не уморили!» Старый священник подошел ко мне с вопросом. «Прикажете начинать?» «Начинайте?» «Да начинайте, батюшка!» — отвечал я рассеянно. Девушку подняли. Она показалась мне не дурна. Непонятная, непростительная ветренность. Я стал подле нее перед аналоем. Священник торопился. Нас обвенчали. Сказали нам. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Я хотел было поцеловать ее. Она вскрикнула: «Ай, это не он! Не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого препятствия, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» «Боже мой!» — закричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женою?» «Не знаю.
отвечал Бурмин. Я не знаю, как зовут деревню, где я венчался. Я не помню, с которой станции поехал. В то время я так мало полагал важности в преступном моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру на третьей уже станции. Слуга, бывший тогда со мной, умер в походе, так что я не имею надежды отыскать ту, над которой пошутил я так жестоко и которая так теперь жестоко отмщена. Боже мой! Боже мой! Сказала Марья Гавриловна, схватив его руку. Так это были вы? И вы не узнаете меня? Бурмин побледнел и бросился к ее ногам.
ваши аплодисменты и позвольте еще раз напомнить вам артистка театра имени Достоевского Ирина Гришанина. Оркестр русских народных инструментов имени его основателя Виктора Григорьевича Бабанова. Руководитель и дирижер оркестра Виталий Беляев. Артистка театра имени Достоевского Ирина Гришанина. Оркестр русских народных инструментов имени его основателя Виктора Григорьевича Бабанова. Руководитель и дирижер оркестра Виталий Беляев.